еще умели любить и просыпаться в кромешную рань. Помнишь, как был глобус разбит? Конечно, ты помнишь все, дрянь. А небо со вкусом кориц, а облака цвета лимона жаль. В нашей сказке Персея победила медуза Горгона. Соси сошла голубая планета, мы шагнули с тобою за грань. Ты помнишь тёртки вкус лета? Конечно, ты помнишь все, дрянь. Я грустненько. Пан Дмитрий Усачёв там со своей Второй мировой, поэтому тоже Биркенау. Тихенько так, співає Ядро, в тумані найржавій вежі. І ще один безмежний ранок, і знову хтось стоїть на межі. Не сніг засипав Біркенау, то попіл душ живих людей, то попіл спаленої віри, ще не народжених дітей. Глузує Бог із нашої долі, сміється небо з наших сліз. Крізь призму вогняного болю я бачив пекло на землі. Тихенько так, співає Яна, крадеться смерть за кроком крок. І ще один безмежний ранок, і ще один страшний урок. Девочка с рыжей косою, с пеплом в уставших глазах, по траве, покрытой росою, с небом на слабых плечах. Девочка с чистой мечтою парит над избитой землей, под ярко горящей звездою, сулящей извечный покой. Девочка с ржавой косою, с надписью «Смерть» на спине. 2000 лет весною в гости приходит ко мне. 2000 лет ожидания девочки с рыжей косой и голос, дрожащий в признании: «Пора, я пришла».